Ребят, всем привет, новый день и продолжаем работу по Mitsubishi. В общем, ребят, приехал хозяин, я ему все рассказал, все объяснил. Примерно это все посчитал, что это все будет стоить по запчастям, что будем менять, что не будем менять, какие у меня есть планы и как мы это все будем делать. Он согласился и говорит: Саня, я доверяю, будем делать. В общем, что дальше делать? Дальше я, ребят, снимаю турбину, снял один кожух, который идет на катализатора, второй кожух, который он как служит теплозащитный щит или защитно-отражающий щит. И дальше что я вижу? Видите, уже, ребят, масло начало проявлять себя. И хочу вам показать, как болтается сама крыльчатка. В общем, ребят, масляное голодание убило турбину. В общем, снимаем, отдаем на реставрацию. По рулевой рейке, ребят, тоже сегодня договорился, тоже снимаем, отдаем на реставрацию. И по генератору, ребят, тоже меняем там подшипнички, делаем ему тоже ТОшку. В общем, снимаю, ребят, и это все отправляю. О, красота. Ребят, всем привет, новый день, продолжаем работу по Mitsubishi. Как вы видели на видео, я был в токарке. Спасибо огромное Мишане за токарные работы. В общем, сейчас все по порядку расскажу, что я делал и что, ребят, закупился на Mitsubishi. В общем, как я говорил, ребят, по балансирным валам, что я не хочу их удалять, нам их придется удалять, потому что верхний балансирный вал, ребят, втулка выпала и балансир начал просто бить блок. В общем, разбил посадочное место вкладыша и нам теперь придется, ребят, удалить. В общем, решение было удалить один балансир и второй балансир. Для того, чтобы их удалить, что нам надо сделать? Заглушить одно отверстие, видите, маленькое, заглушить второе отверстие на масляном насосе. В общем, и проблема была какая? Поддон, ребят, потекало масло с крышки. В общем, там хозяин сказал, что сорванная резьба. В общем, точили пробку, что-то не доточили. В общем, есть проблема. Что я сделал? Сделал, ребят, вот такой вот гужончик на мелкой резьбе. Вот такой вот болт, ребят, медная шайба. Дальше, ребят, для того, чтобы удалить балансир. Это наш, ребят, балансир, который выбил это все, то есть повредил блок, выточил для одной крышки, ребят, вот такую вот заглушечку. Вот такую, ребят, заглушечку. Это все будет садиться на герметик и это все будет вбиваться. Дальше по второму балансиру, ребят, выточил вот такую вот заглушечку. Мишаня ее прокатал, чтобы это все было плотненько, чтобы это все на герметик, и это все мы тоже запрессовали. То есть у нас, ребят, визуально, когда машина будет собрана, крышки мы снимаем, не будет вот этого колхоза здесь шестерня, а будут красивые заглушечки, то есть как все и было. Убираем один ролик натяжитель балансирных валов, убираем один ремень, ребят, и будет все, я надеюсь, окей. Ну, пока будет такой вариант, потому что другого варианта я не вижу. С балансированными валами проблема даже их найти. Ну, как, они есть, ребят, ну, мне поприсылали фото, я звонил по разборкам. Ребят, они в таком состоянии, что просто я считаю, что, ну, пока просто сделаем так, а там будет видно. Почитал комментарии, разделились 50 на 50. Кто за балансиры, кто против балансиры. Ну, ребят, надо попробовать, а потом я вам
тоже скажу свое мнение за балансиры или против балансира. Я знаю, как машина работала с балансирами, ну, чувствовал, заводил ее, с ней работал, ребят, ну, то есть я видел, как это все работает. И посмотрю, хоть и я замечу, что, ребят, балансир уже был с плохой втулкой, и я сделаю мотор полностью, все соберу, заведу, и потом посмотрю, как он будет работать уже без балансиров. И, то есть, скажу свое мнение насчет этого. Дальше, ребят. То есть, по токарке мы все сделали, пробку гужон, заглушку, то есть, все. Для этого все сделано. Дальше, ребят, чтобы собрать мотор. Почему это все вышло? Вышло из-за того, что было масляное голодание, насос мало давал, балансир съел втулку. В общем, насос, ребят, заказанный новый. Заказ по насосу, ребят, вот такой вот насос. Вот так это все выглядит. Новый сальничек, ребят, я посмотрел по коду, здесь стоит Картека. Вот этот вал, ребят, мы будем удалять, сюда ставить заглушку, сюда мы закрутим пробку с резинкой, то есть все будет красиво. То есть уже масляное голодание мы исключим. То есть новый масляный насос, заглушенные отверстия под балансиры, ребят, и это будет все окей. Дальше, ребят, по турбине. По турбине я отправил, турбина, как вы видели, вообще в печальном состоянии. Здесь масло, там масло, то есть турбина кидала со всех сторон масло. Для того, чтобы дальше собирать. Ребят, я показывал по генератору. Генератор уже после реставрации крутится мягенько, все хорошо, поменяли. Что поменяли в генераторе, ребята? Поменяли, ну, стандартный набор. Подшипнички, щеточки, то есть все сделали, как полагается. Ну, то есть генератор будет жить дальше. По турбине будет в понедельник вышлют мне. Во вторник, я надеюсь, получу ее обратно. Дальше, для сборки. Стоял ремень, ребят, ну, я не знаю, что за фирма. Фирма, ребят, FTS или, блин, не помню. Сейчас, ребят, я вам покажу по фирме, что стоял за ремень. Фирма SKF. Да, SKF стоял ремень, ребят. Мы будем ставить, то есть машина прошла немного прошла. Я думаю, уже ролики я не буду менять, потому что, ну, это стоит очень тоже больших денег. Оно все идет в комплекте с такими же, например, с таким комплектом SKF, а я заказал чисто один ремень. По ремню ГРМ, ребят, будет у нас стоять бошевский ремень. Вот такой Made in Romania. Бошевский ремень, ребят, впрыгнет. Ролики у нас, по идее, стоят все новые. Ремень балансира нам не надо, натяжитель балансира нам не надо, то есть мы исключаем, у нас теперь будет, ребят, стоять просто один ремень РМ. Для того, чтобы дальше собрать, прокладочка, ребят, Victor Reigns, в общем, она такая пробковая у нас, я заказал чисто пробковую прокладку. Немножко сделаю, как сказать, пленочку герметика, и это все закрутится на место. Дальше, новый, ребят, масляный фильтр, новый сальник распредвала Картека. Так же самое аналогично, как будет и на масляном насосе стоять. Дальше заказал, ребят, сальник привода по переднему мосту. Он течет. Тоже мы это все заменим. Вот такой сальничек. Тоже Картека. Написано, ребят, где он. Картека будет стоять. Дальше охлаждающую, получается, концентрат заказал, воду, ребят, герметик, 2 смывки для того, чтобы максимально можно было обезжиривать те места, которые, ну, и вымывать те места, которые жирные. Дальше, ребят, у нас помпа. Помпа у нас болтается. Я заказал в помпу фирмы Dolls, в ней есть прокладочки, все есть, то есть для установки у нас все есть. В общем, ребят, остается по турбине. По турбине остается рулевая рейка. Ну, рулевую рейку я заберу в понедельник, это 100%, а турбину только мне вышлют в понедельник, и, то есть во вторник я ее заберу. В общем, фронт работы есть, бугеля я все откручивал, теперь это все надо прожать. Шатун 45 ньютон-метров, получится бугель самого коленвала 80 ньютон-метров, может кому-то пригодится обживка. Ну и в принципе это все вымываем от стружки, снимаем теплообменник, смотрим, что там творится. Если надо, мы это все тоже будем вымывать, все каналы продуваю и собираю. В общем, ребят, все, то, что я хотел показать, я показал. Балансиров не будет, скажу потом в конце свое мнение.
Ну, в принципе, как-то так. Все, ребят. И по ходу, что буду делать, я буду показывать. Ну что, ребят, чем я занимался? Занимался я, открутил насос гидроусилителя, на бок откинул, открутил крепление гидроусилителя, потом открутил масляный фильтр, открутил теплообменник, это все отсоединил, снял. Дальше, ребят, помпу снял полностью, поддирал все прокладочки немножко, ну, то есть те остатки, которые было, почистил поверхность, ну, подготовил это все ежиком на шуруповерт, в общем, чтобы максимально было все красиво. Дальше что я сделал? Дальше, ребят, набрал в бачок солярки, там пистолет, и кончик у нас острый. Потом этим кончиком, что я делаю? Вставляю его сюда, ребят, и воздухом начинаю соляркой вымывать каналы. В общем, дую сюда, выливается отсюда, ребят, с этого канала, выливается отсюда, выливается. В общем, промыл полностью систему, ну, куда было возможно. Ну, то есть это все повымывал. Дальше ввожу, ребят, сюда солярку. Она отсюда выливается, потом сюда вводил, она сюда выливается. В общем, полностью промыл масляную систему. Ну, то есть там, где было доступно это все. Что дальше остается? Дальше остается поработать по теплообменнику. Теплообменник мы, ребят, ну да, будем оставлять старый, потому что новый там стоит просто космос денег. Попытаюсь его максимально вымыть, продуть, чтобы была, как сказать, проходимость хорошая на стружку, потому что с масляного насоса, ребят, идет через теплообменник, потом идет на фильтр, а потом уже с фильтра идет это все, ну, то есть на все, ребят, на смазку, на турбину, на то. В общем, такая работа. Такая, ребят, работа. Все, тогда работа с теплообменником. И надо будет еще здесь трубку почистить, снять вот это резиновое кольцо, ребят, от герметиков, от всего. Поменяем колечко, ну и начинаем уже делать наборку. Не, ребят, не наборку. Здесь в чугунине попробую немножко нарезать резьбу, закрутю сюда болтик, потом это все красиво обрежу, чтобы не повредить сам блок. Ну, а здесь, ребят, у нас не выйдет заглушить канал. Это мы, ребят, будем глушить вот этот канал, который смазывает верхний балансвал. А нижний балансвал я вам потом покажу, как я буду глушить. Ну что, ребят, я уже на верхний балансвал сделал заглушечку. Что было сделано? Если, сейчас покажу отсюда. Резьба нарезана в блоке, красиво, все четко. Резьба здесь на 4. Дальше, что я сделал? Сделал я, ребят, вот такую вот блоху. С другой стороны сейчас сфокусируется, под фигурную отвертку. То есть, что мы делаем? Это я вам просто хочу показать для примера. Главное не упустить. Сейчас, ребят, я его закручу и я вам все покажу. Боялся, ребят, упустить. В общем, блоха вот вкручена. Мы берем фигурную отверточку и это все закручиваем красиво, ну, то есть без усилий. И закручиваем, ребят, уже в конце поджимаем. То есть у нас масляный канал уже закрытый. То есть верхний балансвал у нас уже не мажется. Дальше по нижнему балансвалу. Нижний балансвал, я уже не помню, вот здесь. Да, вот здесь, ребят, он мажется, он проходит сюда, поступает на балансвал. Сейчас покажу вам, как он поступает. Поступает, ребят, между вот этими, как сказать, отверстиями, ну, то есть между, и вот дырка, ребята. И он попадает, и сюда выходит масло и мажет заднюю втулку. То есть я беру новый насос. Новый насос, ребят, я уже тут подраскрутил, сделал, что, ну, то есть хочу показать. Вот этот болт выкидываем, вот этот тоже выкидываем, вот этот, ребят, тоже выкидываем. Крышку убираем. Здесь должно стоять одно стопор и второй. Я их уже убрал, ребят. Одну шестерню убираем, вторую шестерню убираем. Здесь отверстие, которое мажет, вот оно проходит. Потом попадает, ребят, сюда. Потом отсюда попадает вот сюда в крышку и попадает вот сюда, ребят. В общем, вот эта система смазки. Ну и так же самое по балансвалу. Ну, то есть поступает назад. Сзади балансвала, ребят, вкладыш, ну, то есть мажется за счет того, что попадает сюда, по балансвалу он проходит, и вот это отверстие. То есть сзади у нас никаких технических отверстий для смазки нет, кроме вот этого канала. Дальше, что я делаю? Здесь дырочка, ребят, была, то есть отверстие непонятно насколько. Я сделал на 8, просверлил вовнутрь, добрался до вот этого канала, нарезал резьбу. Взял болт, обрезал,
Взял здесь, сделал подотвертку под плоскую. И теперь мы будем все это глушить вот так вот. Сейчас я вам покажу просто как это будет выглядеть. В общем, ребят, вот это мы закручиваем до самого конца. Вот такая красота будет выходить. Это все будет в подлесу. Вместе с этим там немножко промажется герметиком и хорошо подожму, чтобы он не выкрутился. То есть давление будет давить на него, а дальше уже поступать не будет. То есть вот такая, ребят, система. Вот такая система заглушки баланс-валов по масляным каналам. Все, ребят, тогда сейчас это все доукомплектовываю, то есть домою там до то, и покажу уже, ребят, как я все это буду устанавливать. Ну что, ребят, есть уже результаты. Заглушка масляного канала верхнего баланс-вала уже стала на свое место, все плотненько закрутилось под герметик. Дальше ребят, по крышкам. По крышкам, это нижняя крышка, где находится нижний баланс-вал, такая вот заглушечка. Закрутили тоже заглушку, техническое отверстие, под герметик его посадил, хотя там резиновое кольцо. Ну я на всякий случай, ребят, промазал. Дальше техническое отверстие, где масляный канал, мы вот нарезали резьбу, тоже все заглушено, все хорошо. То есть, ребят, крышку можно устанавливать на свое место. По верхнему балансову и крышке, ребят, вот такая вот заглушечка. Со второй стороны выглядит вот так вот. Все, ребят. В общем, все готово. В принципе, можно устанавливать, кроме теплообменника. В общем, ребят, все делается для того, чтобы можно это все в дальнейшем, если не понравится, восстановить. То есть крышечки у нас есть, болтики у нас есть. Заглушку мы выкрутили, все, масло пошло сюда, ребят. Так же самое аналогично и там. Выбили заглушку, вставили балансвал. Так же самое здесь. Выбили заглушку, вставили балансвал. На блоке, ребят, так же самое. Мы выкрутили заглушечку. Все, отверстие готово к работе. Ну, то есть все, ничего, ребят, не порчу. Свинцом не забиваю, туда никакие заклепки не замазываю. То есть все аккуратно, все красиво. По теплообменнику, ребят, сейчас сделал такую вот приблуду. Налил солярки, сделал через резинку и это все продуваю. Хочу показать, что же находится внутри. Вы посмотрите, сколько там стружки только. Я выдуваю, она вылазит, такие лопухами, ребят, лопухами. Ну, ребят, надо выдувать, потому что другого варианта нет. Другого теплообменника просто нет. Надо этот привести в порядок, поставить на машину, и чтобы он дальше работал. Да, может быть, он фильтр начнет там, какие-то мелочи выкинет. Ну, ребят, 15 атмосфер, дуется сюда, я думаю, все будет ок. Максимально выдую, поубираю все вот эти лопухи, будет все нормально. Это тоже, ребят, с теплообменника, видите, сколько стружки вылетело. В общем, все вымываю и устанавливаю его на место. Ну что, ребят, еще немножко подработал, и есть уже тоже результаты. Наш теплообменник вымыт, выдут, просто все четенько, ребят, все прикручено, стружки там больше нет. Дальше установил маслонасос, это передняя крышка, вот так, с заглушечками, все красиво, все прикрутил. Дальше правая крышка, это где находится верхний балансвал, тоже, ребят, все прикрутил. ТНВД на месте, шестерня на месте, все прикручено, все обжато. Дальше помпа, ребят, помпа тоже впрыгнула новая. Термостат у нас остается старый, все через пластинку, через герметик, ребят, все красиво уже стоит тоже на своих местах. Дальше, что сделал? Синий сальник, ребят, здесь стоял, сейчас сюда впрыгнул Картек. Картек вроде бы, да, Картек, ребят. Новый сальничек впрыгнул сюда, защиту все помыл и тоже установил на свое место. По генератору, ребят, генератор тоже уже установлен на свое место. Тихонечко все крутится как надо. Что дальше начал делать? А дальше, ребят, здесь стоит крепление под насос гидроусилителя. В общем, смотрю и что-то не могу понять. А тут, ребят, вот такая вот фигня. Верхний болт обломан и был просто всунутый внутри. Чуть, думаю, не понял. В общем, что сделал? Накрутил гаечку, капнул немножко сварки, ребят, выкрутил, ребят, немного резьбы отсюда, нашел другой болт и теперь все буду устанавливать на место. То есть сейчас ставлю крепление гидроусилителя, ставлю гидроусилитель на свое место. Ну и в принципе, что остается? Ставлю шестерню на распредвал, ставлю все ролики и ставлю ремень на метки. Ребят, всем привет! Это уже новый день, продолжаю работу по Mitsubishi.
Сегодня, по идее, должна сделаться рулевая рейка и должны ее забрать. Потом должны сегодня выслать нам турбину. Сегодня, ребят, уже приехали некоторые запчасти на машину. Хочу показать, что я еще дозаказал. Дозаказал я, ребят, 2 канистры масла по 4 литра. Вот такое масло мы будем заливать в эту машину. 5В30 Топ-Тек литвиноли. Дальше, ребят, передний мост. На переднем мосту, может, кто смотрел предыдущее видео, мы делали вал. Ну, как там порванный пыльник был и все остальное мы перепаковали. Ну, сделали это временно. Что нам надо было сделать? Или полностью отреставрировать, или хотя бы, ребята, поменять пыльник, потому что пыльник сзади на кардане был порванный. Заказала я вот такой пыльничек, потому что по кардану сейчас пока нереально это все. А вот такой вот, ребят, пыльничек новый туда впрыгнет. Да, цена, конечно, на такой пыльник, я вам скажу, не маленькая, но, ребята, оно того стоит. Кардан стоит в 4 или в 5 раз дороже, чем этот пыльничек. А на том пыльнике, ребят, вот здесь ихняя проблема, все это обрывает. То есть ставим новый пыльник, туда это все там вымываем, перепакуем, и все будет ок. В общем, ребят, дальше. По вчерашнему дню, что я сделал? Установил уже ремень. Ремень у нас, ребят, прыгнул по Бошу. Вот так это меточки все стоят. По распредвалу метка раз, два совместилась. По ТНВД, ребят, метка раз, два совместилась. И по коленвалу сейчас вам покажу. Вот, ребят, отсечка. И все четко. В общем, по меточкам, ребят, все четко. Ремень, натяжитель себя подтянул. Что дальше хочу сделать? Дальше, пока я не поставил поддон, мне удобно, ребят, зажать шкив. Сейчас надеваю сюда шкив. Не, сначала поставлю пластиковую защиту. Надеваю, ребят, шкив, фиксирую коленвал, пока нет поддона. И зажимаю это все по килограммам. Надо будет посмотреть по мануалу, сколько килограмм. Ну, здесь надо сжать хорошо, потому что есть проблема. Если мы шкив не зажмем хорошо, здесь, ребят, выбивает его. Ну, то есть делает, ребят, плохие вещи. В общем, как-то так. Все, тогда передок дособираю. И пока на этом остановлюсь. Потому что, если я начну дальше собирать, будет неудобно по рейке, ребят, установка. То есть мы могли поставить и компрессор, могли поставить и плиту. Это все поставить. Но здесь находятся трубки рулевой рейки. То есть после рулевой рейки мы уже сможем установить и поддон, и насос гидроусилителя, и до насоса там пластина. Ну, то есть полностью уже закрыть наш период. Останется только на завтра, когда придет турбина, мы ставим турбину, прокачиваем масло, смотрим, что все бежит, все хорошо, и заводим машинку. Ну что, ребят, подработал еще немножко, поставил нижнюю крышку ГРМ, верхнюю, это все прикрутил. Зафиксировал коленвал, поставил передний шкив, болт зажал 200 ньютон-метров. Потом вот эту всю систему вентилятора, вискомуфты и все остальное собрал. Верхний ролик натяжитель поставил, ремень отдел, ребят, и все натянул. Дальше переходная пластина, которая крепит насос гидроусилителя, насос кондиционера, это все поустанавливал. Для того, чтобы поставить насос, что надо сделать? А надо, ребят, поставить рулевую рейку, которую я забрал с реставрации. Вал полностью проточен. Новый сальник с одной, новый сальник со второй, новые втулочки. Попросил, чтобы их не сильно, ребят, сделали туго, то есть, чтобы руль крутился ровненько. Рейка проверена, затычки стоят, чтобы не попал в мусор. То есть, рейку можно устанавливать. Что дальше делал? Дальше, ребят, тек сальник. Немножко повычищал, потому что тут аж коржи такие, грязи и масло, в общем, висело. Попытался максимально это все вычистить. Отщелкнул привод, ребят, и понял, что пыльник, ребят, что-то проблема с ним. В общем, кто-то менял подшипник, и пыльник этот просто расслабил, и он болтался, звенел. Пыльник отодвинул, пока была возможность, туда набил Виктор Рейнза, и это все, ребят, красиво, вот сделал, чтобы он не тарахтел. То есть пыльник теперь крепится, то есть держится на своем месте. Поменял новый сальничек, сейчас вставлю фото. Такой, ребят, сальничек впрыгнул туда. Сальник Артека по старому сальнику. Конечно, он тек. Конечно, ребята, он тек. Вы посмотрите, какой он кривой, косой. Его кто-то туда, походу, менял, забивал. В общем, все кривое, все косое. Не знаю, кто-то, ребят, его туда просто всадил.
всадил криво-косо. Вот почему он и тек. В общем, здесь все повычищал, сальник новый прыгнул на свое место. Дальше, ребят, что я сделал? Помыл крышку поддона, помыл маслоприемник. Маслоприемник, ребят, помыл защиту маховика, скоба рулевой рейки, ребят, втулку тоже вымыл. И что сделал? Варил сюда новую резьбу. Хозяин говорил, что старая резьба была сорвана. Мне выточили, ребят, как вы видели на видео, сюда новую резьбу. Это все проварил, прокрасил. Вот так это все выглядит. На мелкой резьбе, медная шайбочка. Все проверил, нигде ничего не течет. Все, ребят, будет ок. Вот так это. То есть по поддону больше вопросов не будет. Дальше что я сделал? А дальше перешел я на кардан передний. По кардану переднему была проблема разорванный пыльник. Снял заднюю крышку, снял вот, ребят, есть вот такой вот стопор здесь. Это все рассоединил, вытянул, все помыл в солярке, повыдувал. Новый пыльник поставил на свое место, внутри зафиксировал стяжечкой. Дальше это все собрал. Теперь что остается? Вот такая у меня есть, ребят, смазка. Сейчас набиваю вовнутрь смазку и устанавливаю заднюю крышку. Ну, в принципе, все. Остается, что по поддону прокладка у нас есть. Устанавливаю рулевую рейку. Устанавливаю маслоприемник, поддон, заднюю защиту маховика. Устанавливаю кардан. Устанавливаю передний мост. Ну, в принципе, дело идет к завершению. Ну что, ребят, начинаю закачку масла уже с масляного фильтра. То есть я что сделал? Масляный фильтр был выкрученный, подставил сюда посуду. Мне крутили стартером и полилось сюда масло. То есть я еще налил в фильтр немножко масла и закрутил его на свое место. Теперь мне надо, чтобы с турбины потекло тоже масло. В общем, что делаю? Так же самое аналогично подставляю посуду. Все, давай на стартер. Хорош. Потекло, ребят, видите? То есть систему мы полностью закачали. Теперь, когда поставится турбинка, сразу пойдет в турбинку масло. Всем привет, новый день, продолжаем работу по Mitsubishi. Как вы видели, я вчера прокачал масляную систему, вставил только чуть-чуть, ребят, пошло грязное масло. В общем, где-то потратил 250 грамм масла и прокачал до беленького свежего масла. То есть по системе у нас теперь свежее масло. Ребят, поддон чистый, внутри я попытался максимально поотмывать, где коленвал, все тоже, чтобы было чисто. Дальше теплообменник мы снимали, тоже все вымывали, выдраивали. Ну, в принципе, ребят, все новенькое. Должно по-любому было потечь чистое свежее масло. Да, так и вышло. В общем, 250 грамм масла потрачено, ребят. И теперь я буду не переживать, устанавливать турбину. Буду знать, что оттуда у вас стружка никакая не вылезет, грязь оттуда не вылезет. То есть все будет ок. Ну, в общем, ребят, хочу показать, что же выходит по машине. По машине, ребят. Решетка уже передняя установлена, радиаторы у нас стоят, патрубки по этой стороне все полностью подключены, АКБ на месте, все зажато. Ну, в принципе, ребят, по этой стороне все красиво, все хорошо. Масло залито по уровню. Остается по этой стороне только поставить турбину, подключить выхлопную. Ну, в принципе, ребят, полочку АКБ, сам АКБ второй поставить. Ну, мелочи, ребят, мелочи осталось. Сейчас я спущусь вниз, покажу, что я сделал со стороны ямы. Ну, а со стороны ямы, ребят, у нас все на месте уже. Рулевая рейка установлена, наконечники, луковицы все тоже установлены. Дальше привод с одной стороны, привод со второй стороны. Передний мост у нас тоже установленный, или редуктор, или мост, как правильно. Поддон, ребят, на своем месте, на пробковой прокладочке. Ремни тоже на своем месте, генератор. В общем, ребят, полностью все как должно быть. Дальше по кардану. Пыльник, который мы меняли, был порванный, тоже на своем месте. Все, ребят, хорошо, все обжато. Ну, а дальше по выхлопной остается нам прикрутить до крепления. Но это после того, как мы поставим турбину. В общем, ребят, по турбине. Хочу показать по турбине. Турбину сегодня забрал.
По турбине у нас, ребят, после реставрации был установлен новый картридж, все отрегулировано. Ну, то есть, ребят, вот так это все выглядит. Отписка струена. В принципе, турбина как новая. Пришла в транспортировочных таких подушечках, в таком ящике. В принципе, ребят, все ок. Устанавливаю сейчас турбину. Устанавливаю турбину, все прикручиваю, ставлю воздушный фильтр АКБ и пробуем запускать, смотреть. А не, еще, ребят, надо еще будет залить, после того, как я установлю турбину, потому что здесь тосольные патрубки, зальем концентрат. Это все тоже прокачаем и, в принципе, будем уже запускать, пробовать, как машина работает и смотреть на наличие подтеканий. Если все ок, ребят, ставим нижнюю защиту. Огромный лист здесь снизу стоит. И все, звоним хозяину и, ребят, отдаем. Ну что, ребят, турбинка уже стала на свое место. Осталось по защитам подработать. Ну и, в принципе, закрутить маслоподачу на турбину. В общем, перед тем, как закрутить, видите, я налил практически полную масло, чтобы не было при первом пуске, ребят, масляного голодания. Все, теперь устанавливаю трубку и болт шайбы, все на место. И что остается? Пару защит сюда поставим, полочку. Ну, в принципе, ребят, уже будем скоро запускать. Ну что, ребят, это был первый пуск, завелась хорошо, ну потому что мы практически ничего не отсоединяли с топливной системой. Масло погасло сразу, смотрю сейчас на наличие, если будет что-то подтекать. В общем, прогреваю машину, полностью все, ребят, смотрю, чтобы по концентрату все было нормально. В общем, делаю, ребят, пока есть осмотр, чтобы все было хорошо. Ну что вам, ребят, сказать по поводу вибрации? Я не скажу, что что-то сильно супер изменилось в работе. Мне кажется, даже еще стало мягче. Вот эта штука раньше, ну, может, из-за того, что балансиры втулки были плохие, она, ребят, вообще тут аж выпрыгивала. Вы посмотрите, пластик аж доставал. Сейчас она, ну, легенько вообще, ну, это на камеру, конечно, сейчас не видно, но она вообще еле-еле, ребят, ну, дальше что хочу показать. Ребят, по работе здесь, ну, сделаем там, например, 1500 оборотов, вообще вибрации не слышу. До 2000 обыкновенно, ребят. 2,5 обыкновенно работают. 3000, ребят, обыкновенно. Ну, дальше я не вижу смысла, зачем насиловать машину. Но так все четко, ребят. На холостых работает. Ну, сейчас еще приедет хозяин, ребят. Мы проедемся и я скажу по результату насчет баланс валов. Ну что, ребят, как вы видите, машинки уже нету, все окей, все хорошо. В общем, ребят, приехал хозяин, защиту я пока не ставил, руль ровно не ставил, надо было переставить там на 5 зубцов. Мы поехали тестить машину, то есть поехали где-то километров 12-13, проехали на разных режимах, ну не насиловали, ребят, ее не насиловали, так, средние обороты. Приехали, посмотрели, нигде не подтеканий, ничего нет. Это меня радует, потому что, чтобы что-то на этой машине сделать, то есть какие-то, если были подтекания или что-то остальное, ребят, это надо было бы отдать бы целый день, потому что там, чтобы что-то снять, надо разобрать полмотора. В общем, приехали, посмотрели, все, нигде подтеканий нету, мы ставим защиту снизу, выравниваем руль немножко и, ну, то есть по зубчикам, и едем, ребят, дальше тестить. Еще проезжаем где-то километров 20, приезжаем, я смотрю через защиту, нигде тоже подтекания немає. Еще немножко там на зубчик надо было сместить руль. Смещаем руль, выяснилось еще, что по правому датчику АБС была проблема. Там немножко обрезали провод, все перепаялось в термоусадочку. В общем, ребят, человек поехал, он живет 70 километров, ну, будем считать, ребят, ну, округлим 70 километров
от города. Я попросил, чтобы он отзвонился и сказал свое мнение. В общем, он приехал домой, ребят, только что набрал меня, говорит: Саня, ну, где-то ехали 120, говорит, до 140. Обычно я, когда еду в таком режиме, у меня где-то расход 9 с копейками. Сейчас упал расход до 8 приемами стало. По вибрациям он ничего не чувствует, он говорит, вообще ни капельки, ребят. Ну, он говорит, даже лучше, чем когда я купил машину эту. В общем, вот такие, ребят, дела. В общем, можно и без балансиров тоже кататься. В общем, ребят, вот такая была работа по Mitsubishi. Всем спасибо за просмотры, за лайки, за комментарии, за подписки, ребят. Всем пока, до скорого.